Здесь у нас не первое. Мы провели много митингов. Каждый раз мы письменно и в устной форме приглашали сюда либо мэра, либо мы шли ему на уступки и просили прислать сюда его представителей, чтобы они поговорили с народом. Много представителей вы видели здесь? Никого. Поверьте, мы делали это в письменном виде на каждую акцию. Скажите, кто из вас со своей проблемой, а я думаю, они у всех есть, хоть раз попал на прием к Вилку? <г controller> <Nee, г Cow> ни, никто нет, нет. никто не попал. И на письма, и на заявления не отвечает. И на письма, Нажрались. и на заявления не отвечает. Вот здесь возникло у нас разногласие. Надо ли претенденты в эту книгу позора выносить мэра города. Ведь город у нас такой чистый. А как же строящиеся для детей площадки? А как же красивые часы? Замечательные, рекордные часы. Самые большие в Европе. Кто за то, чтобы... Претендентом на книгу занести нашителя в книгу позора был вилку Юрий Григорьевич, прошу голосовать. Кто против? За нарушение более гремоража и незаконный запрет в январе первого на проведение референдума по прекращению полномочий президента и Верховной Рады Украины, за крышевание аферы с монополизацией рынка похоронных услуг, за бездействие и игнорирование жалоб предпринимателей на беззаконные действия Центрально-Городской СС, за систематическое игнорирование письменных приглашений Граждан города навстречу у Стенгур исполкома. За категорический отказ принимать простых граждан с их проблемами. За систематическое игнорирование решений и требований митингов граждан города. В черную книгу позора вносится мэр города Кривого Рога вилку Юрий Григорьевич. Ганьба! Ганьба!